Унаслідок успішної операції проекту Хачу жить та Легіону Свобода Росії під назвою «Очередь» військовослужбовець російської армії підірвав штаб офіцерів батальйону «Шторм-Зет» і перейшов на бік України. Про це напередодні повідомили у головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. І більш детальніше про це ми будемо говорити далі з нашим гостем, заступник командира Легіону Свобода Росії з військово-громадянської співпраці на позивний Цезар. доєднується до нашої розмови. Ми вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися. Честь имею. Расскажите, ласка, детальнее про саму операцию «Очеред». Сколько часов она готовилась, сколько людей было задеяно, и в чем секрет ее успеха? Секрет ее успеха очень прост. Порядочные умные люди всегда будут побеждать систему, которая создана из мерзавцев, воров и негодяев. Именно такой системой является Российская армия, Российская государственная машина. И именно против этой системы пошел наш нынешний рекрут с позывным «Сильвер». Ему 24 года, он родом из Кузбасса. Попав в путинскую армию, он понял, что она ничего хорошего не делает, тем более, что он был в подразделении шторм З. Он воочию наблюдал издевательства командиров над солдатами, поборы, избиения, обнуления, стрельбу в затылок. И принял решение выйти на связь с легионом. Он в течение нескольких месяцев передавал нам очень важную информацию о деятельности своего подразделения, о деятельности других подразделений на этом участке фронта. И когда пребывание там для него стало уже небезопасным, он по своей задумке, по согласованному плану подорвал штаб с офицерами и, отходя, заминировал пути отхода тропы, по которой подкрепление противника двигалось к фронту. Благополучно вышел, операция завершилась успешно, и теперь он рекрут, который очень скоро уже попадет на фронт и будет бить врага, освобождать свою родину и защищать Украину. Скажіть, будь ласка, что я информация про то, сколько российских військових было, так би ликвидовано ліквідовано в нас вдалої операції? операции? Несколько человек получили тяжелые ранения, в том числе командир батальона, штаба, другие офицеры штаба. Взрыв двух гранат F1 в небольшом помещении – это достаточно, скажем так, чувствительный процесс. Вот. Помимо этого, я еще раз подчеркну, что он много месяцев поставлял нам важную информацию о своем подразделении и о соседних подразделениях на этом участке фронта. А у чому, скажите, пожалуйста, основные складности в организации и реализации подобных спецопераций сейчас на вашу думку? Самый сложный момент в этом ⁇ это, конечно, поддерживать устойчивую и безопасную связь, потому что в любой момент у солдата может быть произведен досмотр, могут отнять телефон, проверить его переписку, с кем он выходит на связь, и это все приведет к гибели военнослужащего. Тем более, что ФСБ и ГРУ создают очень много подставных каналов, которые имитируют ресурсы нашего подразделения и таким образом ловят неосторожных, и для них это заканчивается очень плохо. В этот раз, благодаря находчивости, смелости, все произошло благополучно, поэтому Сильвер успешно провел операцию перешел на нашу сторону и теперь готовится к боям уже на правильной стороне. А чи є информация, сколько уже с начала, возможно, полномасштабной войны России против Украины было именно таких спецопераций, и, в частности, за вашей участі С участием легиона, <реклама> с участием проекта «Хочу жить» было проведено порядка 300 операций по переходу или сдаче в плен солдат противника на нашу сторону. На текущий момент в разработке находится около тысячи операций. Каждая операция такая – это индивидуальный случай, они не типовые. И поэтому, конечно, это требует огромного времени, ресурсов для того, чтобы все прошло благополучно. Як загалом, на вашу думку, от подібні спецоперації впливають загалом на моральний, на психологічну, скажімо, атмосферу серед російських військових. І скажімо, чи після таких операцій не збільшується кількість охочих власне долучитися вже до ваших лав? Кожна така операція показує, що ми рядом, що ми все бачимо. что мы превосходим противника в моральном плане, в плане организационном и техническом. Каждая такая операция вдохновляет тех, кто задумывался о переходе на нашу сторону. И, естественно, вносит разброд и шатание в ряды противника, потому что в российской армии так тотальная атмосфера недоверия. Общаясь с нашими рекрутами, которые пришли с той стороны, у нас ни один боец подразделения нашего совершал акции подобного рода. Я хочу напомнить о том, что Эрик, мой побратим, совершил подобную операцию. Матрос бывший Балтийского флота Гога также совершил подобную операцию. Они все говорят о атмосфере тотального недоверия в российской армии, подозрительности, страха. Никто никому не доверяет. И естественно, когда проходят такие операции, эти настроения у противника только усиливаются. А люди думаючі, люди храбрі, вони приймають рішення приході на нашу сторону. Чи можуть такі спецоперації розхитати режим зсередини Росії, і що або хто для цього потрібен? Можливо, потрібен новий лідер, який би повів за собою людей і таким чином запустив ці процеси всередині самої Росії. Чи є така ймовірність, що ці операції на це також впливають? Ви совершенно праві. Ці операції создають таку атмосферу. На связь с легионом все чаще и чаще выходят не просто рядовые бойцы, а офицер и высший командный состав армии противника. Выходят на связь силовики, чиновники, представители административного аппарата Российской Федерации. Это те думающие люди, которые понимают, что Путин ведет нашу родину в могилу, что он воюет не только против Украины, он уже не один год воюет против России. И эти люди присоединяются к нам. Они передают нам очень важную информацию, в которой мы в критический момент для врага воспользуемся. И есть такая мудрая поговорка, когда ученик готов, появляется учитель. Когда российское общество, когда российская армия созреет окончательно и будет готова к тем событиям, которые пытался провести Пригожин, этот лидер, несомненно, появится. Я думаю, что все эти события встретятся в одно время и в нужном месте, и все произойдет как надо. Это вопрос времени. Власне на початку серпня начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю виданню Forbes зазначив, що для організації нового військового заколоту у Росії потрібен сильний лідер на місцях. Наразі одна така людина перебуває в Україні, сказав Кирило Буданов. Скажіть, будь ласка, власне, на вашу думку, чи бачите ви зараз такого сильного лідера? В рядах російських добровольців дуже багато пасіонарних. умных, порядочных людей. И я думаю, что у нас не один кандидат на такое лидерство и не один человек, который пользуется доверием народов России, который сможет провести такую операцию и довести ее до конца. Ви згадали за Пригожина. 23 серпня. Буде річниця з дня його ймовірної загибелі. Скажіть, будь ласка, чи існує можливо ймовірність того, що все таки новий лідер якось символічно до цієї дати з'явиться, і чи існує ймовірність загалом того, що Пригожин залишився живим? Адже за словами Кирила Буданова, що жодних доказів тому, що це трапилось насправді, так і немає. На самом деле есть очень много конспирологических версий, версии о том, что Пригожин жив, что, возможно, он где-то в Африке находится, в своих, скажем так, почти частных владениях, да, которые принадлежат, контролируется ЧВК Вагнер. Не суть, важна фигура лидера. Важны настроения в обществе, важна ситуация на фронте, важна ситуация в экономике, важна лояльность армейских подразделений, которые с каждым месяцем теряют веру в успешность и правоту той войны, которая развязала Россия. Вполне возможно, что действительно Пригожину удалось инсценировать свою смерть. Могу сказать, что каждый шестой россиянин, каждый шестой верит в то, что Пригожин жив. Это очень свойственно вообще народным массам верить в то, что их герой жив. Да? Для них он представляется таким Робин Гудом. Вот. Если он жив, вполне возможно, что за год он мог кардинально пересмотреть свои убеждения, убедиться в подлости и предательстве Путина и убедиться в том, что эта война не нужна народам России. Якщо це так, якщо знову бросит клич, за ним многие пойдут. И вполне возможно, что он уже тогда не стане поворачивать на полпути. Ви згадали про те, що дуже важливий є самий дух, і сама атмосфера. От, скажімо, загалом, які настрої панують як серед простих людей, так, зокрема, і серед військових. Общество Росії починає уставати від війни. Оно устает, российская армия устает от войны, все тяжелее набирать добровольцев. В зиму российская армия войдет в состояние очень тяжелого кризиса. И этот кризис сам Путин усугубляет тем, что он, естественно, не может признать себя виноватым. А он перекладывает ответственность на свое окружение, на военных, на генералов, на министров. Кстати, если вспомнить Пригожина, он был практически единственным человеком, который еще год назад громогласно говорил о том, что границы Российской Федерации не защищены и о том, что для нее это плохо закончится. И вот хочется поставить уже точку на Пригожине, да, я бы сказал свое мнение. Я считаю, что Путин его убил, потому что по всем канонам жанра Путин не мог простить предательство и оставить его безнаказанным. Система Путина держится только на страхе, на угрозе смерти. Дякуємо вам за розмову.